Все проблемы, которые возникают, это в том числе. Я После того, как служба безопасности Украины совместно с руководством правого сектора объявили об инициативе стоп-контрабанда и начали соответствующие мероприятия проводить, как в том числе в Донецкой области, так и в Мукачево. То случаи, которые мы на сегодняшний день имеем, документы вот у меня в руках, это мы завтра идем утром в голове облгосадминистрации с фактами системной, масштабной контрабанды. То же самое, эту систему контрабанды налаженную на уровне губернатора силовиков в городе Мукачево в Мухачево и в области то наши ребята в течение двух-трех недель предотвращали проход вот этих фур. Уже даже озвучены были суммы. Фура, которая проходила из Украины в Италию, зарабатывала до 500 тысяч евро. Естественно, местные делки, так называемые, ну фактически мафиози, руководители кланов. Это структура Медведчука и Ленё, который представитель народный депутат Украины от партии регионов, фактически преступник с кличкой, как положено, со своей бандитской группировкой. Они, ребят, пригласили убедительно на беседу. Мы такая структура, мы воюем с негодяями в открытом бою с оружием в руках. Поэтому не пойти на такое ребята просто принципиально не могли. Приехало 15 человек. Там была засада. Около 100 человек. Потом подъехали их два джипа с пулеметами и фактически хотели их дискредитировать, спровоцировать и то ли захватить, захватить и дискредитировать, то ли уничтожить. Потому что первая жертва наша была там. Там был уже лайф-ньюс, там была заготовка. Это ровно провокация ФСБ под контролем Медведчука и Ребята приняли решение вырываться. Один блокпост они прорвались без выстрелов. На втором их заблокировали, дали им 40 секунд. Телефон поднес человек от начальника милиции местной. 40 секунд и в асфальт лицом. После этого мы помним, какие происходят интересные события, что было с Белым, прокурора которого он фактически иллюстрировал народным, таким, народной иллюстрацией. После этого его фактически уничтожили. К этому активное отношение имел в том числе Аваков. И через время мы этого прокурора видим уже коррупционера. И после того, как его задержали на взятке, его отпустили. Поэтому, понимая это, ребята приняли решение прорываться и принимать бой. Завязалась перестрелка, погиб еще наш один патриот, четверо раненых, двое в тяжелом состоянии. Ребята после прорыва отошли в горы, оказали медицинскую помощь раненым, ситуация с ними стабильная, жизни ничего не угрожает. В Киеве проведена была нарада руководства нашего военно-политического руху с силовиками. Я так понял с президентом Украины Петром Порошенко. И после нарады выехали они в Мукачево для стабилизации ситуации. И я надеюсь, что все закончится миром. Ребята сложат оружие и будут доставлены в Киев. И под, Наглядом громадськості під допомогою і освещением максимально журналістів, при і участі депутатів, і створенні тимчасової комісії по розслідуванню даного інциденту, ми наконец-то правду.